Любишь ли ты меня, своего Бога? Любишь ли небесного Отца? И, растерявшись на немного, ответишь ты «нет» или «да». Если ты любишь, то поверь, я тебя прежде возлюбил. Ты мне открыл однажды дверь, я тебе вечность подарил. Небесный дом твой ждет тебя среди аллей тенистых рая. Ну а пока твой дом — земля, я с неба на тебя взираю. Ты посвящаешь мне мгновенья, когда, оставив все в тиши, ты шлешь ко мне благодаренья, но чаще ты несешь прощенья, и к небесам летят моленья твоей восторженной души. Я так люблю эти минуты, я рядом там с тобой стою, и падают земные путы, и в сердце у тебя покой. И я готов тебе ответить, но то, что лучше для тебя, тебе порою не заметить. Надейся просто на меня. Пусть не страшит тебя дорога. Я все держу в своих руках. Хоть трудностей бывает много, живи надеждою на Бога. Пусть слез не будет на глазах. Ты мне отдал свои пути. Доверься мне, я все устрою. И не страшись вперед идти. Я буду рядышком с тобою. Мы вместе, раз и навсегда. Ты человек, Господь я твой. И наш завет на все года. Я радостно отвечу: да, люблю тебя навеки твой.